Ну классно, у меня слетела цепь. Ну, в общем-то, и поехали смотреть местные красоты. Сейчас мы поедем вдоль вот этой вот колейки. Самое главное, это не нарваться на локомотив. На велосипеде я с ним нормально разъезжался, а вот на этой штуке я не знаю. По-моему, я прибыл на Белое озеро. Ну, это ничего такого страшного. When the lights go out, will you face the dark alone? Or will you call my name? 'Cause I'll be there and I'll be strong. Классно, у меня слетела цепь. Это просто замечательно.
never be ashamed when I wrap my love around you. You know my name. When the lights go out, will you face the dark alone, or will you call my name? I'll be there and I'll be sure. Даже не знаю, теперь хочу ли я продолжать. Воды слишком много. А что дальше будет? Да, здесь довольно глубоко. Еще этот переезд ссаный. Вот оно уже. Блин, надо ехать. Надо ехать. О, совсем рукой подать. Я так понимаю, что здесь я уже не поеду. Но место, я так понимаю, вон озеро. Да, типа оно. Прогуляюсь. Приближаюсь к финишной прямой, к тому мосту, к которому так долго ехал. А теперь вот тут. Блин, меня тут просто пожирают. Там рост просто снимает. Там у меня колея тоже была, когда побежали. Ну, это вроде мост какой-то большой. Весь это вон. Но дальше я уже не еду. Не хочется мой тип так кидать. В общем-то, вот оно, место.
Часто люди ездят, а то у меня там мотоцикл последнего мотка. Не, не переживай. Да, вообще живописное место. Мост называется Трансформер. Трансформер? Когда первый раз МПК вот фотографировать сюда, а потом спросили людей, что вы думаете, что это такое? Типа как он сейчас поменяется? Нет. Не все сразу просто догадаются, что это. А. Когда ты им расскажешь, что это действующий железнодорожный мост. А он еще действующий тут? А локомотив и поезд, что ли? Нет, а я даже нет. А, то есть только дрезинки, да, из-за него? Кофейку я не откажусь. Ну вот, кто бы мог подумать, здесь даже люди живут, но снимать я их не стал. Ну не каждый любит перед камерой торчать, где-то появляться. Копейком мне поели, здорово. Блин, вообще классно, просто шикарно, офигенно. Иду в мотик. Собственно, эта дорога назад. Чуть-чуть. Снимаю. Пока солнце так красиво освещает дорогу.